Сразу, когда услышали первые, как они рассказывают, они... Забежали в ванну две стены, вот. потом после второго взрыва они поняли, что надо выходить, быстро оделись, выскочили в квартиру, уверены, что горит балкон. Сын еще пытался как-то там балкон сам, а потом они выскочили, как они рассказывают, выскакивали с подъезда первое, потом начали выскакивать ну, соседи. Да. Но у нас вроде с подъезда вышли все, слава богу. Є влучання в п'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований верхній поверх. Виникла пожежа, пожежа ліквідована. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали, і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури.